В Украине уже больше года как можно рассчитывать на бесплатного адвоката. Об этом случае необходимости позаботилось государство. Сам закон вступил в силу при нынешнем Кабмине, а в 2012-м правительство создало координационный центр по оказанию правовой помощи. Делится она на первичную и вторичную. Что это значит и как работает эта система, сегодня расскажут наши гости. А это начальник отдела нормативно-правовых актов Главного управления юстиции в Одесской области Лилия Медведева. Это вы и директор Детского областного центра по оказанию вторичной правовой помощи Светлана Клишина. И вам тоже добрый вечер. Вот я просто убежден, что сегодня мало кто знает о помощи бесплатного адвоката и уж тем более пользуется своим правом. Вести решили уделить этому вопросу особое внимание и пригласили вас, чтобы выяснить все тонкости процесса. Итак, мы говорим первичная и вторичная правовая помощь что на себя включает и кому будет впрок. Саме основним законом України нашої держави це Конституція нашої України. Статтею 59 передбачено, що кожен має право на правову допомогу. Щоб вирішити це питання з метою забезпечення цих можливостей, прийнятий Верховною Радою України закон про безоплатну правову допомогу. Зазначений закон розподіляє два види безоплатної правової допомоги. Це безоплатна первинна правова допомога та безоплатна вторинна правова допомога. Я розкажу про безоплатну первинну правову допомогу. Вона надається шляхом надання правової інформації, надання правової консультації, складання заяв, скарт та інших документів, окрім документів процесуального характеру. Суб'єктами надання безоплатної первинної правової допомоги в нашій державі це є органи виконавчої влади та органи місцевого самоврядування і забезпечується ця, ця допомога шляхом роботи громадських приймалень. Я вас услышала. Вот що показує практика: граждані обращаються за правовою к государству? Так, дійсно, громадяни звертаються. Я хочу сказати, що за 9 місяців 2013 року до громадської приймальні при головному управлінні юстиції та його територіальних управлінь звернулася 2871 особа. Тобто є попит, і громадяни звертаються та отримують цю допомогу. Есть у меня важный вопрос. Якщо гражданин не може явиться в общественную приемную, скажем, фізично не способен, як тут бути у разі фізичної неспроможності громадянина або з інших якихось підстав, громадяни мають право звернутися за телефонною гарячою лінією. Також відповідним наказом затверджується робота відповідних телефонних ліній, які, скажімо, так, працюють, і досвідчені фахівці надають консультації за правових питань. Слава, Александровна, я к вам обязательно вернусь, но все-таки хочется все разложить по полочкам Мы продолжим говорить о первичной помощи. Вот помимо того, что об этом говорят вести, откуда еще может узнать население о работе таких общественных приемных, выездных, консультативных пунктов и телефонных горячих линий? Так, я хочу сказать, что, во-первых, вся информация высветливается на официальном сайте Главного управления юстиции, а также мы постоянно в друкованных засобах массовой информации надаем надаются информации Також на офіційний вебсайти обласних, районних державних адміністрацій, тобто ця інформація доводиться до відомих громадян з метою можливості ними отримати цю правову допомогу. В якому режимі роботи общественної приємної? Я хочу сказати, що одним із пріоритетних напрямків Міністерства юстиції України є сьогодні забезпечення роботи громадських приймалень. І з метою забезпечення цих, цієї роботи, цього напрямку, міністерством юстиції встановлено запроваджений єдиний графік роботи цих громадських приймалень. Тобто, саме що вівторка та щочетверга з Дійснюють прийом громадських приймаль... приймалень, саме фахівці усіх структурних підрозділів головного управління юстиції, тобто відділу нотаріату, відділу Державної реєстраці... реєстраційної служби, Державної виконавчої служби, тобто саме досвідчені фахівці надають консультації з питань, які відносяться до компетенції головного управління юстиції. А у випадках, якщо громадяни звертаються, с иных петань и это до інших органов исполнительной власти то им надаётся консультация куда им можно звернутися и вы решить своё перехожу к вам как проходит отбор адвокатов ну давайте немножко тогда скажу о системе в двух словах потому что это вообще принципиально новый механизм в стране он работает с 1 января 2014 года заключается он в назначении защитников. если первая, первичная правовая помощь это, это, непосредственно консультации, заявления, разъяснения, то здесь мы уже говорим с вами о процессе. Да? Это адвокаты, которые проходят специальный отбор, очень непростой, в три конкурса, так как заказчиком данной услуги является государство. Да, это государство, ну, ее не надо бесплатной правовой помощи, потому что она бесплатная для нашего клиента то есть социально небеспечного гражданина. Для адвокатов это достаточно комфортный уровень оплаты, да, и поэтому, соответственно, государство проводит достаточно серьезный отбор. Как они скажем так, предоставляются населению, да, вопрос э, в данном случае. Э, ну, тогда я сейчас скажу, что в 2013 году э, мы предоставляем бесплатную правовую помощь гражданам, которые находятся по то, уголовным, скажем так, э, по криминальным производствам, да, это при задержании. Э, лист. Здесь имеется каждый человек, которого задержали в подозрении в совершения преступления, так. имеет право вот как в кино. Вы имеете хранить молчание, имеете право на адвоката, да. вот абсолютно они могут требовать от правоохранителя, который содержил, совершил задержание, да, бесплатного защитника. Для этого есть механизм. Мы получаем сообщение в центр. Центр работает круглые сутки, 24 часа в день, там еще в неделю, то есть постоянно. Там всегда есть дежурный, он принимает это сообщение, записывает определенные данные, назначает защитника, и защитника есть время 2 часа, чтобы прибыть. То есть время очень ограничено. Следователь должен сделать это немедленно, а у нас есть 2 часа на прибытие. Но если я вас правильно понял, не все адвокаты могут оказывать бесплатную правовую не помощь. Не все, это все это адвокаты, которые прошли специальный отбор и это было три этапа, скажем, это мы сначала изучали документы на опыт работы, это достаточно потом они писали достаточно серьезное тестирование и третье это было личное собеседование, где выяснялась мотивация адвоката, почему он пошел предоставить бесплатную правовую а помощь. А к услугам бесплатного адвоката может обратиться любой гражданин? Любой гражданин может получить в 2013 году, если у него, скажем так, он социально не обеспечен и не может себе позволить услуги платного адвоката, да, либо он, скажем, задержан в совершении преступления, такая помощь предоставляется 72 часа за счет государства. В дальнейшем уже идет момент определения, если человек не может себе позволить услуги платного адвоката, да, там механизм, он должен заявить следователю ходатайства о том, что у него нет денег на адвоката, и прошу мне обеспечить защитника в моем уголовном там, производстве. Для этого есть тоже специальный механизм, мы получаем постановление назначаем защитников. Если у человека, он попадает, скажем, у него есть денежные средства, то он уже это он, как бы, сделает за свой счет. Какой график работы координационного центра? Круглые сутки. Как правильно туда обратиться? Вот телефон горячей линии, линии. сейчас мы видим Да, на это экран. телефон, это единый телефон на всю страну, там стоит у нас очень современная система, она определяет, скажем, откуда происходит звонок, и это не имеет значения город Одесса, Одесская область, Балтарь, не, там, для нас это не имеет значения, у нас в каждом регионе, в районе области есть защитники, которые работают с нами по контракту. И они, в принципе, у нас, слава Богу, механизм работает. Координационный центр в области на сегодня один. Планируется ли открытие их еще? С, да, у нас с 1 июля 2014 года мы планируем предоставлять услуги населению, бесплатные правовые услуги по гражданским делам и по административным делам, я имею в виду, Кодекс административного судопроизводства. С 1 июля будет запущено в Одесской области 5 центров. Это будет два в городе, это южный и северный. И это будет в городе Раздельный, Арцизии и городе Котовске. Такие, ну, такие центры для обслуживания, скажем, тех регионов юга, севера, ну, и так и центра, так, мы их разделили. Да. Не менее важный вопрос. Вот что касается отказа от адвоката в случае несоответственной им защиты, как поступить? Ну, это право гражданина э, в случае, если он не согласен с правовой позицией, выбранным защитником, да, либо, ну, каким-то иным, более моральным причинам, он имеет всегда право отказаться от этого защитника, и мы обязаны предоставить ему другого защитника, если он будет на этом настаивать. У меня остался последний вопрос. Есть ли какая-то статистика того, как часто удается бесплатно... Адвокату выиграть дело своего клиента. Ну, я вам скажу, статистика здесь достаточно сложно говорить. Но в сегодняшний день мы выдали 5174 поручения. Это, то есть это мы 5000 раз оказали бесплатную правовую помощь, адвоката, он уехал в дело, он может работать до сих пор по этим поручениям. Да. Сколько раз из них выиграли? А, ну, если мы давайте разделим так: есть момент задержания и избрание меры пресечения. Если а, а, там участвует наш защитник, а, в большинстве случаев не избирается а, такая мера, как содержание под стражей. Это положительно. Пример, да? Дальше мы можем переходить к приговорам, которые, скажем так, принимают, ну, я буду говорить такими юридическими терминами, применяется ниже, ниже, низшего. есть такое понятие. Когда идет переквалификация статей с более тяжелой на менее. То есть здесь нужно говорить, скажем, очень много об этом. Да? И у нас и будет достаточно много, и все эти... У нас есть сайт, который, может быть, вы тоже разместите. На этом сайте есть вся информация о наших защитниках. Там размещаются наши э, положительные примеры, да, их достаточно много. И мне очень ну, неприятна такая момент, когда есть отношения защитников бывает, отказываются. Я этому удивляюсь, когда просто вот отказываются и ситуация а какая вообще… — Какая мотивация? Вот, ну, я не, не буду, скажем, строить предположение, я не знаю, да, потому что каждый все-таки рассказывает да, субъективно. Но оставаться на всю стадию уголовного производства беззащитника, ну, по крайней мере, не стоит, потому что, может быть, для человека незначительный момент может играть колоссальную роль. Джон Стерлинг как-то сказал, идеальный клиент для адвоката – это очень богатый человек с очень большими неприятностями. Вот хочется, чтобы их у населения было как можно меньше, и несмотря на то, что помощь бесплатная, прибегать к ней как можно реже. Благодарю вас.